Продленка в музее Льва Толстого. Часть усадьбы Гарталовых, где Лев Николаевич жил 3 года, уйдет школьникам 39-й гимназии. Само здание на реконструкции не первый год. За это время восстановили 4 флигеля и основной корпус дома. Решение разместить в усадьбе и музей, и комнаты для внеклассовых занятий для ребят было принято еще в момент начала реконструкции. Однако против такого решения выступили представители музея. В интернете началось обсуждение. Мнения разделились поровну. Кто-то вспомнил про соседний изолятор и намекнул о его переезде. Кто-то с решением школы-музея согласен полностью. Так дети будут ближе к классику. Артем Шарипов об усадьбе и ее преобразованиях. В этой усадьбе Толстой-то прожил всего ничего, 4 года, но это намного больше, чем в потерянном флигеле номеров Бонарцева. И эту усадьбу принято называть дом Толстого, а не усадьба Гарталовых хозяев. А сегодня эта усадьба и вовсе музей о двух концах. С одной стороны сам музей и экспонаты, а с другой стороны школьники и внеурочное занятие. Свои внеурочные занятия школьники будут проводить в музее. Школа номер 39 – это 1200 детей, 2 смены и маленькая площадь. Теперь проблема тесноты решится. С инициативой выступило учебное заведение, когда реконструкция только начиналась. Мэр города и президент инициативу поддержали. Мы можем начинать вторую смену для начальной школы на 2 часа раньше. Если после окончания основных уроков начальной школы 11:30, которые они закончились, и дети уходят на ФГОС, предположим, через специальный построенный переход из торца школы в торец музея, и они уходят туда, это другой дух. Дух комфортного обучения поддерживают не все казанцы. Мнения разделились. Кто-то считает, что это покушение на памятник, кто-то, напротив, уверен. Места в здании много, хватит всем. Баталии ведут в социальных сетях. Зачем первоклашек? Напротив следственный изолятор. Пусть самые уважаемые сидят не там, а напротив, в усадьбе. Сделали бы сначала небольшую экспозицию и стали бы туда туристов возить. Потом дальше бы реставрировали. А вообще место очень неудобное. Автобусом с туристами там будет не развернуться. Или там начальный класс, или кто здесь учится. Вот зачем это огромное здание? Тем более у нас есть еще вот эти флигели, есть это есть. 9 декабря во время своего визита по местам исторических объектов усадьбу Гарталовых посетил президент. Тогда он остался недоволен тем, как проводится экономическое планирование усадьбы. Сотрудники музея не просчитали содержание объекта и его доходы. На реставрацию объекта было выделено 57 миллионов рублей, но конкретной концепции пока не разработано. По поводу музея и школы высказался мэр города Ильсур Меджин. Он сказал, топот детских ног дороже, чем музейная пыль. По словам градоначальника, любой музей должен быть насыщен помимо экспонатов еще и содержательной работой. Артем Шарипов, Игорь Романов, столица.